связи со стихийным бедствием была повреждена колоннада на набережной Махаджиров. Повреждение частичное. По поручению главы администрации мы должны будем восстановить поврежденный участок. Это именно карнизная часть, часть обрамления. В течение недели мы постараемся завершить все работы, и к дню празднования освобождения города и по Дню Победы будет восстановлено. Сейчас мы используем временные материалы. После провождения всех праздников мы уже будем восстанавливать в первозданном виде.